Ко мне на Куду надо, ни автобуса, ничего нету. И чем я должна добираться? Вот с Баркова добираюсь. По мере необходимости вот надо платить за свет, допустим. Там на Барки в магазин, в больницу. Вот и добираемся как попало. В соседнем Хомутово больница, магазин и администрация. Оттуда же в Куду ходят молиться и учиться. В деревне школа и церковь. Потому что других вариантов нету больше. Там, получается, там дом и школа. Да. А мне, я там учусь, и мне будет дольше времени как бы ехать, если вокруг. Одну из опор переправы смыло после сильных ливней еще летом. На починку моста денег в бюджете не оказалось. Полиция повесила запрещающие проход и проезд знаки, и все. Обойти и объехать переправу можно вокруг, но это лишних 20 километров. Транспорт есть не у всех, навигатор объездную дорогу не всегда видит. Так что водители, рискуя, накатали по льду здешней речки Зимник. Ну а почему нет? Вы не боитесь? А что бояться-то? Прыгать надо. Бойся, не бойся, прыгать надо. Пока река еще толком не замерзла, под лед так провалилась машина, а следом и трактор, который приехал ее доставать. Местные жители к сломанному мосту, кажется, уже привыкли, хотя на днях здесь начали строить его дублер из дерева. В региональном дорожном управлении говорят, материал, конечно, так себе, да и время года для работ не очень подходит, но уж как бюджетные деньги пришли. Здесь мы получим мост, ну и понятно, что он будет временный, все-таки ряженая опора для сегодняшнего, тем более Иркутский район, все-таки не те маленькие стандарты, которые бы хотелось видеть. Что люди своей жизнью, который месяц рискуют, переходя реку по рухнувшему мосту, это, конечно, печально. Но что поделать? Людей же мы не остановим никак, это бесполезно, каждому в голову не залезешь. Но хотелось бы, чтобы местная администрация и правоохранительные органы все-таки принимали здесь участие наряду с нами. Не просто знаками, что мы горали, все-таки разъяснительную работу проводили и все остальное, чтобы не было такого, не дай бог, что-нибудь случится. Потом обещают между селами снова построить бетонный мост, если в бюджете на будущий год деньги найдутся. А пока обещают сдать деревянный мост к Новому году, во что местные верят слабо и надеются, что работу закончат хотя бы к весне, когда накатанный зимник для машин начнет таять и Куду отрежет от большой земли. Екатерина Пономарева для настоящего времени.